18 стих. Псалом 139 з 13 по 18 стих. Ти створив мої нутрощі, сформував мене в лоні моєї матері. Я славлю тебе за те, що ти так дивовижно і пречудово створив мене. Дивовижні всі твої вчинки і моя душа. Це дуже добре усвідомлює. Не була прихована від тебе жодна моя кісточка, хоча я створювався у тайні. Коли в земних глибинах уміло формувалося моє єстіство. єство, мій зародок бачив очі твої, і в книзі твоїй були записані всі майбутні дні, коли ще жодного з них. Не було. Яким, якими ж дорогоцінними стали для мене Боже твої задуми, як їх невимовно багато? Якби я захотів їх порахувати, то їх було б більше, ніж піску. Я прокидаюся, як раніше, все ще з тобою. Когда я первый раз прочитал это место, я сначала не понял, как это вообще связано с Рождеством. И если же у вас есть мысли, с каким моментом Рождества связано это место, вы можете сейчас озвучить, и мне довольно было бы интересно услышать от вас ответ. То, что Господь Делает человека, то, что Господь создает человека в утробе матери, даже того, с чего не видим мы, да? Но, вы знаете, было одно задание. Задание, которое дается на день. Нужно найти было фото УЗИ своего ребенка. Вместе с ним сесть и посмотреть на это фото. Посмотрите. Найдешь ли ты там себя? Не найдешь. Вы знаете, только опытные люди могут хоть что-то понять в вот этом вот снимке. Вы знаете, когда мне первый раз показали фото моего ребенка, я не понял, где вперед, где зад. Знаете, то есть для меня было непонятно, потому что был еще небольшой срок, но врачи как-то разбираются, как-то понимают, они знают, где там что там. Более того, они могут даже назвать пол ребенка. Знаете, для меня вообще это удивительно. Я тут не отличу перед от зада, как говорится, извините. Вот, но они все это знают, да? Но Господь без всякого УЗИ, Он там формирует человека. Именно Он участвует в этом процессе, чтобы появился человек. И знаете, эти псалом, он связан. Связан не только с рождением Иисуса Христа, но еще с другим человеком. Если вы знаете, помимо Иисуса Христа должен был прийти кто-то еще перед ним. Кто помнит, как его звали? Иоанн Креститель. Совершенно верно. І сейчас мы прочитаем еще одно место из Писания, это Луки, первая глава з 39 стиха. Тими днями Марія, вставши, поспішно пішла в дійську місцевість до міста Юдиного. Вона війшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Є Є Є Є Єлизавета привітання Марії, зворушилася, немовля, в утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи, благословена ти ж між жінками і благословений тлід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Бо як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилася дитина в моїй утробі. Блажена ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом. Це єсміть. Історія Рожества недостаточно большая. И она начинается не с момента рождения нашего Спасителя Иисуса Христа. Она начинается задолго до того, еще с пророков, которые говорили о том, что должен прийти Мессия, что должен прийти Спаситель, который спасет своих от грехов их. И вы знаете, но перед этим должен был прийти еще один человек. Это Иоанн Креститель который должен был подготовить почву для того, чтобы Иисуса, можно так сказать, поверили. Чтобы люди, вы знаете, есть моменты в нашей жизни, которые мы, мы не готовы. Сталкивались с такими моментами в жизни? Расскажу сейчас историю, буквально вчера со мной случилось. Вы знаете, таких моментов в моей жизни достаточно много. Нужно было поехать забрать молодежь с Недайводы. Здесь у нас семинар проходит. Вчера был, сегодня тоже будет продолжение этого семинара. Поэтому, если у вас есть ваши близкие, родные, молодых людей, которые еще не были на нем, вы можете сегодня на два часа также прийти, и мы примем их. В общем, я еду. Еду в Недайводу, дорога достаточно нехорошая. Еду, еду, проезжаю один бугорок, и машина у меня начинает глохнуть, затухать. И я докатился как раз до остановки, там где нельзя стоять, конечно же, как без этого. И стал как раз сразу рядышком возле остановки. Это уже красная балка как раз, село такое. Вот в него заезжаю и возле остановки стою. И первым делом, знаете, есть реакция у тебя. Ты не готов. С собой я выгрузил весь инструмент, который, чтобы мне загрузить людей, мне надо машину освободить от инструмента. У меня достаточно много разного инструмента. И я его оставил и думаю, возможно, первая мысль у меня проскочила, что мне понадобится инструмент для того, чтобы я смог продолжить свой путь дальше. Слава Богу, колесо не пробилось, хотя колесо у меня было с собой. Думал, может быть... Но останавливаюсь, открываю капот, смотрю, все, что я знал, сразу проверил, ничего не обнаружилось, но машина то так и не завелась и дальше не поехала. Но знаете, перед этим, как я выходил с машины, у меня сработала уже рефлекс. Хороший такой рефлекс, знаете какой? Я сразу начал молиться. Я понял, что я уже был в похожих ситуациях. Не один, не одну сотню раз, наверное, уже, знаете. И не только с моей машиной, но и с другими людьми я сталкиваюсь с этим постоянно. Я знаю, что Богу угодно, чтобы я взял эту молодежь. Я не делаю что-то плохое. Я делаю то, что угодно Богу. И Он хочет, чтобы я это сделал. Но в моей жизни появляются препятствия, которые... Во-первых, может испытать мою веру. Во-вторых, придумайте сами. Я для себя нашел такая основа. Знаете, для меня это испытание, которое Господь посылает. И знаете, трапа и рефлексия перед тем, как выйти, я сразу Боже, Я не знаю, почему это случилось. Но я знаю, что ты хочешь, чтобы я двигался дальше. И вы знаете, я... Переключаюсь на бензин У меня машина может ездить и на газу, и на бензине На бензин переключаюсь Завожусь, и вы знаете, спокойно себе еду Перед этим буквально В пятницу Я заправился бензином Потому что у меня там уже красная лампочка Знаете, загорается Что уже показывает, что там его очень мало И я заправился Достаточно 10 литров Думаю, ну, мне хватит И вы знаете, хорошо, что Все было вовремя да. Господь посылал мудрости. Знаете, я с радостью поехал дальше. Ну, не, не очень радый был, если честно. Да. Потому что ну, бензин не хотелось тратить. Знаете, он сейчас достаточно дорогой. Но поехал дальше, и знаете, забрал молодежь, привез сюда и немножко пропустил первую часть семинара, потому что поехал решать данный вопрос. Но знаете, в субботу, и все работало, и достаточно быстро решился этот мой вопрос. И, знаете, я уже с радостью вернулся сюда. Но как же это связано с тем, что Господь сделает новую жизнь в каждом из нас? Как бы поступили бы вы, не зная Господа. Что важно сейчас в вашей жизни? И куда вы двигаетесь? Вы знаете, очень много я для себя подчеркнул на этом семинаре, но в первую очередь я понимаю, что Господь дал мне жизнь не просто так. И мы с вами уже говорили на эту тему. Если Господь все-таки сотворил жизнь в утробе наших матерей, для этого была причина. Зачем? Почему? Я не знаю, какая причина у вас, но я понимаю, что Господь создает человека для служения ему, для взаимоотношений с ним. Иными словами, Господь создает человека для себя. Не потому, что Господь эгоист, не потому, что, что Господь какой-то неправильный. Вся ценность этих взаимоотношений – это проявление Божьей любви. Когда же Мария решила посетить каким-то чудным образом, не написано причины, почему она ни с того, ни с сего захотела поехать к Елизавете. Непонятно. Но вы знаете, для Елизаветы это был сигнал, в тот момент она поняла что-то. Она поняла, что тот ребенок, который родится в Марии, будет кем? Спасителем. Господом. И вы знаете, -30 стих. Извідки ж мені це, чтобы до мене пришла мати мого Господа. Я думаю, каждый из нас хотел бы увидеть Марию. Кто бы хотел Марию увидеть? Да я думаю, каждый бы хотел бы, знаете, жалко мы не родились в то время. Или хорошо, что мы не родились в то время, да? Но я бы хотел бы увидеть. Хотел бы увидеть маму. Иисуса, да, через которого Он пришел в этот мир. Знаете, это удивительные моменты, когда мы вспоминаем. И знаете, первый момент, который я вспомнил, о том, что я же тоже чей-то ребенок. Я же не просто так, как бы, в один щелчок здесь перед вами стал, правильно? Был момент, когда когда-то я родился. И знаете, понимаю, что, возможно, не так часто мы уделяем время нашим матерям. И по разным причинам суета какая-то, проблема. Возможно, уже наших некоторых мам нету вместе с нами. Но Господь хочет, чтобы каждый из нас имел радость знаете, потому что если бы не было наших мам, скорее всего бы и нас бы и здесь бы не было. Да? Каждая мама, она в детстве что-то вкладывала, наставляла, учила, воспитывала. Сейчас проходит такой период в моей жизни, когда прекрасный школьник, Учится у меня в первом классе. И знаете, у меня есть маленькая дилемма. Я не очень хорошо учился в школе. А жена у меня учитель математики. И мне с одной стороны мне проще, я понимаю, что по учебе... Я мало что могу помочь, хотя это первый класс, значит, <смех> <смех> в принципе, ну, можно было бы помочь, да, не, не очень там все сложно, да, но в то же самое время понимаю, что возлагаю очень много на свою супругу, да, которая рядом с ним, которая больше вникает в его учебу, хочет что-то ему научить, рассказать, чтобы он был здравый, правильный молодой человек. Так же самое и Господь. Знаете, ребенок формируется не за одну минуту. Это процесс. И когда каждый из нас пришел к Господу, когда мы осознали, что без Бога мы являемся сиротами, являемся без Отца, являемся в грехах своих, и осознаем, что мы застряли, что мы не можем двигаться дальше, когда мы пришли к Спасителю нашему, который был рожден так же само, как и мы, через маму. Это мне напоминает о том, что возрастание – это тоже достаточно долгий и сложный процесс. Хотелось бы, чтобы каждый из нас задумался, расту ли я сегодня. Если мы посмотрим на человека, мы знаем, что он, в принципе, растет до определенного возраста. Где-то около 25 лет человек еще растет. 25, в принципе, вроде бы у него рост останавливается. Есть, конечно, какие-то Исключение, да, кто-то зашкаливает гормон роста, он не перестает расти, кто-то наоборот не может вырасти, потому что у него чего-то не хватает. Но в основном стандарт до 25 лет люди растут, а потом останавливаются. И знаете, зная эту информацию, я понимаю, что возможно я где-то уже остановился где-то остановился в познании нашего Господа, нашего Спасителя. Возможно, я не так уже воодушевленно читаю Слово Божье. Возможно, я уже не так воодушевленно стою на колени пред Богом, потому что мне кажется, что это уже какое-то однообразие. Возможно, я давно уже закрылся от своего Господа и Спасителя, который поднял меня. И этих, возможно, миллион всяких разных вариаций потому что моя плоть не дремлет, дьявол не дремлет, мир хочет навязать какие-то свои ценности, и мы закрываемся, возможно, от своего создания. Тот, который соткал меня, тот, который был в момент моего сотворения, порой мы отворачиваемся от него. Порой нам кажется, что мы уже выросли, и не видим вода и нужды какого-то. Знаете, чем старше становится мой сын, он встает все больше самостоятельным. Если раньше нужно было возле него сидеть, когда он кушает, да, ложечку там в ротик класть, чтобы он кушал, да, сейчас же этого уже нету. А если ты хочешь, сегодня такой тоже один момент был, Потихает мой сынок, я в шутку такой, такой вот пальчик упал, пух. Он меня так укусил за палец, что я в наверное, больше туда слова ничего не буду знать. И с одной стороны, и смешно, и больно стало. Думаю, ну капец. Ну что происходит? Пошутил один. Знаете, а раньше же такого не было. Он стал хитрее. Он стал уже более мудрее, вот знаете, и в многих вещах я смотрю, я понимаю, что я хочу влаживать в него. Есть те вещи, которые мне мешают. Первое это лень. Друзья мои, первая проблема любого христианина это лень. Давайте признаем это, потому что нам действительно нам очень иногда бывает, не хочется ничего делать. А эти взаимоотношения не требуют работы, требуют желания, требуют того, чтобы мы уделяли время для Господа. Потому что, вы знаете, если я не буду вкладывать своего сына, если я не буду проводить с ним время, будет расти без отца. С мамой, да, которая рядом, да, которая любит, да, которая может ему научить, рассказать, что-то дать, но это не отец. Одну статистику приводил Ваня вчера на семинаре. 80% тех учащихся, которые находятся в школе, в семье, 80% в семье, отчимы. То есть воспитанием ребенка занимается не отец биологический, который участвовал в рождении, можно так сказать, этого ребенка, а совершенно греблый человек, который пришел и стал в этой семье. И вы знаете, когда я смотрю на такое, я понимаю, что я за своим сыном буду больше воодушевленный и вкладывать, хотя мне лень иногда бывает, это правда но я буду больше беспокоиться о нем, нежели какой-то абсолютно левый мужчина, да? Но это проблема, проблема нашего мира, в котором мы живем. Но вы знаете, Господь, Отец, это не какой-то отчим, это тот, кто непосредственно участвовал в создании Тебя и меня. Не какой-то равнодушный человек, который находится, возможно, рядом, и мы о нем что-то знаем, что-то слышали. Нет, это папочка. Очень много хотелось бы И Господь тоже этого хочет. Вопрос, ведем мы себя как ребенок, знаете, кусаем за пальчик, убегаем, возможно, когда нам что-то не нравится, когда тебя пытаются чему-то научить, что ты делаешь, ты бежишь от него, Пытаешься спрятаться, потому что тебе кажется, что я не хочу этого. Я не хочу влияния Бога на мою жизнь. Я не хочу делать так, как мне говорят. Или я смиряю свое сердце. Прошу милости в него, чтобы он мне разъяснил, куда я иду, куда я должен двигаться, что я должен делать. И самое важное, как я это должен делать. Пускай Господь каждый из вас благословит. Пускай дарует вам мудрости, чтобы та жизнь, которая есть у вас, чтобы вы ее не тратили на ненужные вещи. Чтобы каждый из нас знал, для чего Господь его создал чтобы каждый из нас делал волю Отца нашего, как пример у нас есть лучший, это наш Спаситель, Иисус Христос. Аминь.